person you are trying to call is currently busy. The person you are trying to call is currently busy. Busy in a world that needs no buffering. Ты моя Мария, ты аномалия. С тобой хочу лететь на небеса. Я все построю сам по белым парусам. И мне не нужно много слова, я. Ты просто будь со мной и все,